Итак, народ, рассекретил я фишку, как заряжать АКФОшку от генератора, и чтоб ее не выбивало, поскольку генератор не инвекторный, и, сами понимаете, прыгает напряжение. Фишка заключается в том, вы на устройстве отключаете быструю зарядку, и получается 110 Вт. И у нас То есть 250 вольт генератор не перескакивает, и ему нетрудно заряжать данное устройство. Если поднимаете на быструю зарядку, то, соответственно, непостоянная нагрузка, и из-за перегазовки, соответственно, выходит то, что входит в защиту эко -пложка. Есть, конечно, еще другой вариант. Можно немножко винтом газа, ну там регулировка есть под бачком, уменьшить вольтаж, то есть, соответственно, обороты. И тем самым, мне кажется, если, например, на холостых оно будет на 200 вольтах держать, или на 180, то, соответственно, если на 300 ваттах оно не будет стрелка переваливать за 250 ватт. Ну, короче, вот таким вот образом можно заряжать АКПОшку. Как вариант. Это без настройки генератора, просто в самой капошке настроить медленную зарядку от сети. То есть время зарядки уменьшается увеличивается в два раза то есть вместо часа два часа но зато генератор с этим справляется и не перебарщивает с оборотами это тем кто сказал что нельзя у данного генератора капло заряжать вот как то вот так вот ну это как бы очередной эксперимент с другими устройствами я еще не пробовал. Хочу еще попробовать с оборотами, но это уже немножко позже. Пишите ваши соображения, ваши комментарии на эту тему. Кто что про это думает. Также подписываемся на канал. Можно поддержать канал. В описании есть банковская карточка, есть вебмани. В вебмани принимаются только доллары. Вот как вот так вот. Кому понравилось, ставим лайки.